города знаете такую книжку вот как хорошо добро пожаловать в мою волшебную страну знаний библиотеку сегодня с вашего первого школьного дня начинается наша дружба дружба школы и библиотеки и наши дырки начинается разноцветный барабан. Так да, что ты, кто взлетит цветка? Вот-вот, разноцветный. Я думаю, это я вот бабочка, там нет. Вот, конечно же, это бабочка. Бабочка ползает. Очень медленно и Тихо по лесу ползет. Ну, а, конечно же, слоника. Кто по лесу может медленно ползти? Медленно, медленно. хорошая заладка. Все, заказки учились, наверное. Ой, не знаю, если это надо? правильные стихотворения, ребята, правильные я были у знаете стихотворения? Нет. Нет, конечно же. Потому, потому что те, кто много читают, те, кто много знают, они всегда правильно отвечают на ответы. Как вы, ребята? Молодцы. Но чтобы наше путешествие, наше путешествие в волшебную страну знаний прошло более интересно, я хочу пригласить своих друзей. Можно? Пожалуйста. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, ребята! Здравствуйте! Ну, как вас много сегодня! Вот и осень! Здравствуй, школа! Развенел звонок веселый? И вошли вы первый раз в светлый и просторный клад. Что здесь нужно? Не лениться! И старательно учиться. Лето быстро пролетело. Ребятишки все задело. Собирайтесь с кучками, с тетрадками и ручками. Ну, конечно. Ой, ну, раз мы все уже сборим, то я думаю, можно начинать наши мероприятия, да. наш праздник. А вот я знаю, что вы тоже ходите в сказочную школу и уже много, много чего узнали. Много-много узнали, ведь книга Наш спутник, наш друг с нее всегда интересен досуг. Ведь книг заветные страницы нас встречают с давних лет и несут нас словно птицы, окружая целый свет. Аккуратно, понимаете, маленькая Адонова, как читает я будут читать. И, а вы сейчас уже знаете какие-то книги, сказки? Люди, люди? родители, вам читали? Родители читали, и я читал. И ты читал? Я знаю. Ну что ж, ребята, давайте посмотрим как тогда, какие вы знаете сказки. Спросите. вы отгадать внимание на экран? Тепло ли тебе день? Тепло ли тебе крас? Из какой это? Марш, и а, так так. а родители помогите. Хорошо. <umbleizin motion> молодцы, да. Ну, молодцы, все, каждый знает. Молодцы, молодцы. Я думаю, тоже пришли в школу подготовленные, что-то умеете. Или родители помогут, правда? Ну, давайте считать, у Сережи карандаш. И еще один у Даши. Сколько же у малышей на двоих карандашей? Молодцы! И на первом классе. Это уже пятый класс, наверное. Дальше. У меня есть две игрушки. Завтра дам одну Ванюшке. Три! Тише. Да слушайте внимательно. День рождения у Вани. Отнесу ему коня сколько же игрушек станет завтра дома у меня? А она. Одна. Она, одна. Вот Дунечка вам на Было две игрушки, а одну отдал Ванюшке. Получилось? Одна. Конечно же. Так, Сестры Белочки да. сидели шестером дубле ели. К ним еще одна причалась, а дождя она спасалась. Все теперь сидят в Сколько белочек в Ну, тогда давай устроим соревнование на самокатах. Давай. О, Ребята, Мы все три селении... веселых братца, поздравить вас с началом учебного года. Учитесь лучше и тогда сможете построить такой же дом из камней, как и наш братец Наф-Наф. Три парашюта. А как их звали? Иди Ну, хорошо, молодые, Все ребята умеют, прекрасно читают, считают. О!

Начинаем все здоровы. Что в школе можно узнать? Там все интересно, потому что да, там говорят, как выставлять уроки, как это учиться. Так, да. какие ваши уроки будут самые любимые, как вы думаете? Игры. Игры? Самый любимый урок игра? Какой еще может быть урок интересный? Мне интересно читать. Так. А чтение какое больше, русское или украинское? Украинское. Как... Какие сказки знаете? Самое главное в школе. Самое главное в школе, когда учиться, то да. есть, и... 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 и учиться. Учиться. Учиться и учиться. Да. Давайте а Все. Пошли. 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 Нет, Дорогой, ну, а вот встаньте. Как вас зовут? А фамилия? Чичи. Ярослав. Ребята, скажите, пожалуйста, вы в школу сильно хотели идти? Да. Ужасно, Ужасно хотела или не хотела?